Так уж сложилось, что мы не пустили нас. Ну, нам остается только доказать, подтвердить, что мы достойны в этот год. Будем стараться это делать. С руководством мы общались, поставили задачи выйти с первого места. Будем стараться это выполнить. Какие-то вот. слова были со стороны тренерского штаба. Вот была встреча с болельщиками. Может, там, где-то вас вот взбодрили и какой-то стимул. Нашли. Да знаете, так уж сильно нас взбодривать не надо. Нас взбодрила ФФУ, когда сказала, что мы остаемся в первой лиге. И мы сейчас и себе, и всем хотим доказать, что это решение было неправильно, это была ошибка. И, надеюсь, своей игрой, своим результатом мы это докажем в этом году вы, получается, потенциально самая сильная сейчас команда, потому что вы закончили на втором месте, первое место ушло в премьер лигу, Волынь слабая спустилась. Кого бы назвали своим главным соперником и как вы чувствуете себя фаворитом? Это не дает, например, ну, знаете, еще рано говорить, все-таки это марафон, я бы выделил колос, рух, ту же волынь, это они пока не наберут, все будут набирать ингулец, сейчас команда очень усилилась, и, наверное, авангард, вот это вот, вот эти команды, которые будут в первой пятерке, шестерке бороться, и, ну... Поверьте, с остальными командами тоже легко не будет. Если в прошлом году к нам было отношение, как ну, не к лидерам, то сейчас э, все будут э, по-особому на каждую игру настраиваться и еще с большим желанием. Поэтому нам будет еще тяжелее. Ну, это, я считаю, что нас укрепит. И мы должны добиться цели. Другого пути у нас нет. Было очень много моментов в плане игры, может быть. Ну, забей половину хотя бы моментов, где-то 5-6. Э, 5-6-0 было бы. И вот тогда бы, наверное, была идеальная игра. Ну, это начало. Слава Богу, мы взяли свои три очка. И будем двигаться дальше. Дальше у нас у нас очень тяжелое начало. Будем набирать по ходу. Просто, знаете, мы все в такой ситуации были. Было тяжело готовиться к сезону. Мы не знали, где мы будем. И, в принципе, у нас команда осталась. Мы этой командой выполнили задачу. Осталось только набирать обороты и двигаться вперед. Удалось вам уже походить по новому газону стадиона Юрия Гарина? Да, мы там были, но мы еще не тренировались. Кубковый матч мы должны уже, если я не ошибаюсь, принимать на нашем родном поле. Я надеюсь, газон будет готов, и болельщики придут, будут аншлаг, они нам помогут, будут нас поддерживать, гнать вперед. Очень волнительное такое событие, вот. Ну, буду ждать наших болельщиков.